люди там. Ну, да, мужчины, женщины. Там, сегодня, да. да. Одной, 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 да. да Здравствуйте. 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 Мы работники полиции МРАО ОЗБТ. Что вы с девушкой здесь делаете? Кушали орешки, разговариваем. А телефон. Что такое, я не пойму. Вы все прекрасно понимаете. Я вас спрашиваю, как вы сюда попали вообще? Я с ребятами с отдыхаю. С какими? Вот Откуда с этими. вы их знаете? Познакомились Когда? на Хрещатике. Когда? Сегодня. Ну, да? Ужас какой-то. Давайте все сюда. Нет, вы занимались. сюда. Мы на Крещатике познакомились с ребятами, и все. Ну, с ребятами. Вы на Крещатике с ними познакомились? Да, мы на Крещатике с ними познакомились. Или вам кто-то их вызвал? Никто нас не вызывал. Мужчина. Это девочки, объясняю, это проститутки, вы вызвали за деньги их. Ну да. Ну, девушка, что, что вы говорите мне? Сколько вы денег устоите? сколько, мы не сто, мы отдыхаем. Кто вас сюда вызвал? Еще раз говорю. Мы решили отдохнуть. Как решили, если человек говорит, что он вызвал вас за деньги? Вот за что эти 200 гривен вам дали? Он просто мне положил, просто. на Стол, спасибо, и пиво Хорошо. предлагал.